Мамочка, остановись. Привет. Привет. Я заболела. У меня повышенный аммиак. А что с тобой? У меня не работают почки. Нужны новые. А где их найти? Кто-то должен дать мне одну. Или я долго не проживу. Я могу дать тебе одну из своих. Я не хочу, чтобы ты с ним разговаривал. Хорошо? Почему? Потому что я тебя прошу. Я хочу, чтобы ты почитал меня. Чтобы ты мог узнать об Иисусе. Люси. Спасибо. Пожалуйста, я нарисовала ее для тебя. Для меня? У меня есть мечта. Иисус хотел помочь ему. Я хочу отдать тебе свою почку. Так что ты можешь быть со своей семьей. Господи, Господи, пожалуйста! Люси! Люси!